Audio Jungle. Audio Jungle. Приветствую вас. Не знаю, будет слышен голос мой, нет. Находимся в Финляндии. Приехали посмотреть, как горит печка. Шучу. Находимся мы не в Финляндии. Находимся мы на обычной, необычной даче под Минском. Видите, кругом лес. Вот. Это Сокол. Да, рядышком вот совершенно обычные дачи. Да. Вот очень баня интересная. Ну, мы сюда не быт белорусский приехали рассматривать. Значит, в доме работает печка. Видите, дизайн дома необычный. Мы к нему не имеем отношения. Вот это все хозяева. Они, да, очень интересный вкус у них. Значит, смотрите, работает печка, и из дымохода вы практически не видите дыма. Да, дрова мы, как обычно, привезли с собой. Они сухие. Вот, и там не дымка, а такое, как марево идет. Я сейчас, не знаю, может быть, будет из окна видно, как работает печка. В дом мы еще не заходили. Ну, точнее, мы из него вышли. Так, будем подглядывать, да, вон, там работает наша печуха. Это Альтеа, французская печка, очень ее люблю. Часто про нее много рассказываю. Так, красивый дом, слушайте, правда, вот, ну, сейчас конец ноября. Снег сошел. Вот, но заказчица приехала на выходные. Вот, хочет здесь побыть. А мы приехали показать ей, как топится печка. Пойдемте в дом. Так. О, целый репортаж. Да, целый репортаж сниму. Не снимайте ничего, не снимайте. Даже не думайте, ходите в обуви. Я же не разувалась. Не надо. Неудобно. Удобно. Это все удобно, это дача. Я поэтому вот так все и планировала. Чтобы можно было без напрягов. Так. Значит, можно найти на нашем канале видео, как горит Альтеа. Ее уже снимали. Вот она, красотка. Очень уютная дача. Алла, можно я покажу? Вдруг кому-то интереснее. Ну, как минимум, жена моя обрадуется, что да? эту плитку увидит, да. Поэтому... Конечно, давайте отрабатывать, да. Но тут еще до окончательного, еще, знаете... Да, окончательно это еще не... Это не окончательный ремонт, но все равно очень мило. Ну, очень здорово. Так, а можно я вас прошу, вы подержите вот так камеру, а да. я ее чуть-чуть регулирую. Просто держать, и все. Да, вот так вот. И ничего больше не делаем. Хорошо. Только кофту надо снять. А принесли градусник, да? А он прикручен. А, прикручен? Да. Ну я и так скажу, что здесь. Тепло, я чувствую, мне возле хорошо. печки Да. за 20. Точно. Да. Так, сейчас покажу магию, ее не видно на других видео. Но выглядит это вот так. Значит, печка отлично реагирует на задвижки, которые у нее есть. Так, она немножко горячая. Нагрелась. Значит, это вторая закладка дров. Первую мы оставляли там практически без внимания. Печка разогревалась.
Но на одной закладке дров здесь температура с уличных где-то +3 поднялась, ну, градусов до 15-16, в доме уже комфортно. Это уже вторая закладка, скорее всего больше подкладывать не надо будет, ну иначе здесь будет просто жарко. Ближе к вечеру, если оставаться здесь в доме, тогда можно опять запалить камин. Не устаем, постоянно говорим, что к качеству дров постарайтесь отнестись максимально ответственно, потому что в том числе сюда приехали потому, что печка вроде как не распаливалась. Вот. И одной из таких основных причин это были влажные дрова. Сухие распалились с первого раза, горят, видите, очень, очень ярко и жарко здесь. Смотрите, какая магия происходит внутри печки. Вот она великолепно реагирует. Не знаю, видно там? Видно. Хорошо? Видно. Огонь переместился снизу вверх, это работает вторичный дождь газов. Верхнюю задвижку мы рекомендуем оставлять открытой, но если вы на ночь решили использовать печку в режиме длительного горения, тогда закрывайте еще верхнюю задвижечку. Сейчас вы видите, постепенно пламя очень меняется рисунок. Работает, видите, фактически там на вторичном дождике. Да. Оттуда не видно, но как только вы закрываете подачу воздуха сверху, то пламя перемещается ближе к стеклу. Ну и когда я открою задвижку верхнюю, то поток воздуха устремится вдоль стекла и пламя сместится обратно к задней стене. Для печей среднего и бюджетного сегмента здесь очень такой широкий диапазон регулировок по огню. То есть можно настроить так, как вы хотите. Хотите, пламя будет бушевать. Я сейчас тут очень быстро добьюсь этого эффекта. А хотите, будет гореть медленно. Здесь не очень высокий дымоход, мансарды как таковой нет, подшит, не то что второй свет, в общем одноэтажный небольшой дом. Высоты дымохода нету, паспортных 5 метров, здесь где-то, наверное, метра 3,5-4. Конечно, хорошо, когда дымоход имеет 5 метров, но и при такой высоте сейчас печка, в общем, в целом работает. Просто не всем хочется над небольшим домиком иметь мачту дымовой трубы 2 метра. Поэтому, если вы сомневаетесь, то поставьте сначала меньше. Нет, в общем, никаких проблем дорастить потом и вести метр трубы. Видите, пламя опять интенсивное, если его пошевелить. Кто вдруг, если смотрит первый раз, как топится печка, приоткрывается дверца, чуть-чуть, туда засасывается какое-то количество воздуха и медленно открывается, чтобы не тянуть пламя за собой. Очень жарко здесь, просто караул. Это хорошо. Конечно, хорошо, да. Мне вот здесь очень хорошо, комфортно. Это сколько метров? 4, наверное, да? Я от вас. Не, 2,5. 2,5. Но смотрите, значит, нежелательно ставить мебель ближе, чем метр от печки. Мебель имеется в виду там что-то, что может загореться. Деревянную, сосновую ни в коем случае. Видите, как мощный эффект. Давайте еще раз покажу, как происходит магия регулировки. В общем, красиво. Красиво.
Все, всем счастливо, приходите в магазин, а я пошел пить чай. Правильно. Меня зовут Степан, пока. Пока. Выключайте на красненькую сами. Audio Jungle. Audio Jungle.